Когда груз нам давит на плечи, со временем тяжесть спадает, а время никто не залечит, никто его не понимает. О прошлом невнятно бормочем, кладем все мечты в долгий ящик, но время неистово хочет, чтоб грезили мы настоящим. Не думает время о прошлом, о завтрашнем дне не вникает, идет не спеша, не тревожно, путем бесконечного края. Нельзя ему остановиться, нельзя невзначай разбежаться, ведь что же с людьми-то случится? Дозволено лишь в меру держаться. Народ пожилой оскорбляет, что быстро от них удалился, а время идти продолжает, гадая, за что провинился. Как часто мы время не ценим и просим вернуться обратно. Его мы никак не изменим, но это нам вовсе не надо. Он ходит не с кем-то бок о бок, несет в одиночестве бремя. Понять бы еще нам с пеленок, насколько заботливо время.